Также вас может прокатить шальное такси. Паша, подними руку. Посмотрите, видите? Его зовут дядя Паша. Дядя Паша будет стоять на этом пункте. И тренер Саша. А пункт находится, смотрите, за цыганкой Азой. Видите, наверх. Вот там находится данный пункт. Так что я рекомендую всем прокатиться хоть раз на шальном такси. Также будет еще один пункт. Если вы нас очень любите, и если вы, если мы, вернее, вам уже надоели, вы можете возместить все, что у вас накопилось, и облить маму, папу водой. Ведро воды на вы, вылить на маму с папой стоит 100 рублей. На маму с папой. Не, можно, можно выбрать. Хотите выбрать маму, выбирайте маму. Хотите выбрать папу, хотите на двоих вылить. Бросить вот мокрую у кого-то одного из нас. Один раз бросить стоит 30 рублей. А что вы думаете? Много, много, много. Я три ну, шестнадцать. могу, а я... могу а тебе а. еще один стих сказать, очень да. Короче, начале... я отвечу я отвечу тебе. Тебе. вначале было слово и слово было. Я отвечу тебе. недоступная. слово было. Да. это мой был первый стиль. Помнишь пример, который я привел? Назови ко мне, я отвечу тебе, что нельзя идти на второй этаж торги будут начинаться будь мудрее. Вовлений, вовлений, вовлений. Будь Итак, мудрее. Итак, понятны правила? Не снимайте на камеру. Вы все функции запомнили? Да. Да. Так вот, фарнавал начинается. Эй, поехали на такси, и все разбежались.

На температуру. Да. Давай На температуру. Да, давай, я вижу как Какая температура? 37,2. Ты серьезно? Да. Что ты в У нас воды, я Нема надо. Сегодня еще не пил. А есть она тебя? Вот в чем проблема, что Александр Николаевич сегодня не вступает. П'ятдесят <ріст> 55 <ріст> гривень, 58. В деяких аптеках 62 дві гривні, п'ятдесят Три копійок. А ми говоримо про дев'ять. А я пригадую три краще, там мені дві вистачить. Сімдесят. У мене стільки на четверть. Мене відкашляли. Да, значить, то вже краще. Дай йому від каші, дай йому від голови, дай йому від носа. Це такі несмачненькі, дуже несмачненькі. Я не перебірливий. Дай йому кавінь піде, а то він не проживе. Я би лікувати. Ти що стоїш, що не сидиш? Тем более, что я нормально. Да. Я в хорошем Знаешь, знаешь, какой у меня диагноз врачи поставят? Какой? Супер, нормально. Не нормально. Ой-ой-ой, я сразу пипала. Это с похода у тебя веник высох на голове. А доллар это восемь? Я не знаю. Я не знаю. Оно высохло у тебя? И даже не крушу, я это гора. Я рубила, потому что тут мало видно. <свят> что тебе вещи сказать на камеру, Сережа? Загнал на палочку и камеру же зараз засуромлюсь. <свят> да, ты не думай. Ты не думай. Я бы чисто на целую ведучу, так что. Мне <свят> ну, как раз э, потребно, доктор. Так что не так тебе. Ну как тебе сказать? Я не знаю, просто какая-то компания. Может, это какая-то она несчастна и жалюгидна. і мало оплачуємо, так що я ж не може подумаю, я можу ще не мене компанія називається Продаю щастя. ти да. А ми приходили по бібліїному руку, що щастя купити не можна. Можна. Тому продати ти нічого не можеш. Можна. Ти, значить шах рай <рес> <рес> І займаюся <рес> трой А хрипотал там вы сейчас залышалась. Это у тебя шикарно. Тебе еще четвертую игрушку потребно выпить. Я выпила четыре, Сережа. Тебе четыре. Тебе сильно потребно еще. Я выпью завтра, не сильно. А где ты его везнешь? А мне же Наташенька дала. И что? Ничего, я выпила. Ох, я А ты думал? Я жить хочу. Загалит. Я хочу. Класс. Это бабита.